речь, но готов ко всеми я лечь, чтобы, как она, красиво говорить. Обучаешься годы, чтобы кто-то не мог напеть, а она свои ноты заставит в сердцах сменять. 3 часа шпаришь плаху, получаешь от всех подряд, а все браво и ахи лишь промпер, они кричат. И Простакова. Дорогая наша, любимая, несравненная Людмила Юрьевна, коллектив нашего театра хочет признаться вам в любви и крикнуть «Браво!» Я мечтаю, что вскоре поделится им со мной. Скажите советом, что мне выучить, что понять, что как на банкетах мне тофты уметь катать. Что мне делать, спрошу я вас, чтобы я так и вкус для меня на весом хоть раз, как мне быть лучезарной, как цветики поколдовать, да божественной коварной, с улыбкой на выборках. Заслуженный артист России, заслуженный деятель искусств России Геннадий Чихачев. Сейчас говорить? А я ничего не придумал. Ну давайте. Помните, как в Бальзамине, да? Ладно, начну говорить то, что в голову придет. А вообще, конечно, я неправильно поступил. Отдал концерт, не сам ставил, а отдал это второму режиссеру. Олег Львович это делал, Портнягин. Потому что если бы я ставил сам, то, конечно, бы начал сам. С самого начала. Потому что невозможно же. Все уже все сказали, а теперь нечего надо говорить. Повторяться, не знаю, вы видели, как трупы любят нашу юбиляршу, правда? Любим! Я надеюсь, ты серьезно сфотографируешь тот момент, когда он закричал «Любим!». Геннадий Александрович, а вы как в Бальзаминове. Встаньте на колено. Как еще один режиссер. 15 лет назад, да, Лидовик? 15 лет ровно назад. Мы пришли, а я в тот момент пригласил народного артиста Советского Союза Владимира Курочкина на постановку спектакля. Я сам страшно хотел сыграть Сергея Есенина. И как назывался хулиган Босоножка потом, когда мы выпустили спектакль.
Я как раз искал Донткам. И тут, как мне Людмила Ильина сказала, она перебралась в Москву и дальше в метро увидела выход театра Чикачева. И дальше прямо вот взяла и пошла. И оказалось, что пришла очень к месту. Оказалось, очень нужна не только в этом спектакле. Мы с вами сыграли «Гусар». Да? Так любят только «Гусары». «Золушку» до сих пор играем вместе. Злая мачеха. А сегодня, между прочим, когда я днем Людмилу поздравлял с днем рождения, я предложил ей выбрать любую роль, какую она захочет, и мы сделали спектакль. И я сказал, хотите Джульетту? И знаешь, что ответила? Нет. Я говорю, очень жалко, потому что когда я был молодой, я очень хотел сыграть Ромео. Представляете, если мы сейчас с вами в свете вот этих вот изысков, которые происходят в других театрах Москвы и всей России, мы сыграли бы Ромео и Джульетту. Ой, мне кажется, это было бы очень здорово. Ну, вообще, конечно, можно подумать. Тут только те, которые воскресли. Потом составили. Прожили долго и счастливо. Тогда это есть старосветский помещик. Уже написано. Зачем нам с вами играть стариков, когда можно молодых? Смотрите, сколько у нас молодых, которые мечтают сыграть старых. Вот Гриша стоит. Вот Петровый наш. вижу. Вот я ему Старых и женщин. Здравствуйте. Мое слово. А как только человеку исполняется 50, и ему начинают говорить, подождите, у вас все еще впереди, вот тогда знаете, как хочется играть Ромео? Страшно хочется. Вам сегодня этих слов не сказали, потому что вам не надо этих слов говорить. Вы в замечательной форме. Вы актриса, без которой мы просто не можем. И вообще, мне кажется, в каждом театре должны быть люди, на которых можно всегда положиться. И в творческом плане, и в человеческом плане. Вот Людмила Юрьевна у нас такая, которая всех оберегает, всем помогает. Иногда я заставляю ее это сделать, Куда же? потому что опыт все равно надо передавать. А ребятки у нас учатся, вернее, учились уже, все закончили, все свои консервные Заводы. заводы, которые называются консерваториями. Их там почему-то не учат говорить. Их там не учат действовать. И вот Людмила Юрьевна у нас как раз этим занимается. Мне кажется, очень плодотворно это делает. Ведь вы сегодня все пришли только потому, что на афише было имя Полянской, правда? Не только. Да. И среди вас еще в зале сидит человек, который мне вообще категорическое условие поставил. Если не будет Полянской в этом спектакле, я писать не буду. Так у нас возник спектакль «Плаха», где Роберт Бромберг была написана специально для Людмилы Юрьевны. Вы их фрагмент видели сегодня. Так возник «Тарзан» с Хадсом. Мы новую работу затеваем, где мне этот человек сказал, на Полянскую буду писать одну из главных ролей. Вот этот человек сидит сегодня в зале и очень хочет нам какие-то каверзные свои стихи прочитать. Лев Яковлев, драматург. Микрофон вам нужен? Как Да, сейчас начинается? сюрприз. Вот всегда. Я говорю, давайте текст писать, микрофон дайте. Давайте в стороночку сядем. Вы отняли у меня Сюда. Я полужить не две могу. трети моего выступления. Потому что действительно это правда. Абсолютно то, что сказал Геннадий Александрович. Но в данном случае к вам тоже. Потому что если бы не было Люды, вот я вам сейчас открываю, я вам даже открою секрет Геннадия Александровича, который не знает. Если бы не было Люды, роль Простаковой была бы другой. А вы не знаете об этом. Потому что мы за вашей спиной Вот так. взяли и совершили в конце трагедию, так сказать. Ой, это помогал Геннадий Александрович совершать в финале. Да Сначала... ладно, пусть Да ну ладно. Все правильно, когда он увидел, что трагедия есть, он, конечно, помогал. А так как он помогал, если бы его не было. Вот. И надо сказать, что последний раз, когда я видел спектакль, я был потрясен, потому что я не думал, что вот тот небольшой кусочек, который я как бы там от себя написал, можно так сыграть, что просто люди начинают плакать.
они выросли в конце. Вот. Конечно, Геннадий Александрович это сделал блистательно. Не мой юбилей. Да. Значит, и, конечно, Тарзанов не было бы вообще, не было такого спектакля. Это действительно правда, у нас был разлад, у нас был раздрай, я уехал в деревню, сказал, что ничего этого делать не буду, потом пошел в лес за грибами и увидел изумительный, веселый красный мухомор. Я понял, миссис Хадсон. Вот кто спасет этот спектакль. Вот. И потом я приехал, был мир, была история с миссис Хадсон, в результате этот спектакль такой, как есть. И в следующем спектакле называть, конечно, я его не буду. Нет, конечно. Потому что в театре вообще это нельзя делать, уже не раз убеждено. Подтверждено это. Конечно, на люди, вот, тебе не сообщаю, на тебя будет построено все второе действие и конец первого действия. Вот. Это будет такая неожиданность. Я думаю, что это будет одна из твоих лучших ролей. Вот я почему прямо здесь говорю, чтобы ты знала, что все будет хорошо, что есть ради чего как бы ждать этот год. А вот написал я, значит, вот такой вот стишок, 6 строчек вчера, хочу вам прочитать. Смешите нас, и мы смеяться будем. Терзайте, будем плакать непременно. Но будьте люди, милосердны к людям. Не надо то и то одновременно. И плач и смех не надо разом. Оставьте нам хотя бы разум. Я совершенно точно уверен, что вы посмотрели программки и сказали, слава богу, сейчас будет последний номер. Нет, у нас так не бывает. Сейчас будет сюрприз. И для Людмилы Юрьевны тоже. Потому что совершенно точно она не знает об этом. И Наташа, да? Нет, не совсем. Вот народ. Неделю назад мы были на 6-м международном конкурсе молодых артистов оперетты и мюзикла. И вот там наш артист, как Олег Михайлович говорит, наше все, Костя Скрипалев, стал лауреатом международного конкурса. И вот сейчас... И вот сейчас один из номеров, который он там спел, и которые послужили кирпичиком его победным шествием к финалу конкурса, мы и услышим. Это будет первый и в последний раз на этой сцене, потому что никогда в жизни мюзикл «Русалочка» мы ставить не будем. Ария Краба.